Хорошо. Приветствую, народ. Холодный запуск. Что это такое было? Что-то не то. Ага. Так, приветствую всех на моем чудесном канале. Ну, нормально. Минус 30, ребят, сегодня. Минус 30. Вроде все отморозилось, сцепление нормально. Проблема какая? Машину оставляешь, идет прогрев. Машина стоит на минус 15. Ну, то есть заводится автоматически в минус 15. Сейчас в салоне машины, сейчас скажу. Минус 2 в салоне, и двигатель нагрелся до минус 3. 1100 оборотов. Сейчас упадет, где-то будет 800 стандарт. Дело не в этом. Дело в том, что машина прогревается 20 минут, и ей не хватает, чтобы, допустим, простоять там 3-4 часа. Двигатель выдувается. Toyota Auris 2008 год, механика 1.6. Сегодня 30 градусов, влажность 70, ветра нет. Я понимаю, если ветер, допустим, как вчера был 7, 8, 9 метров в секунду, то двигатель выдувает. Но самое что интересно, что салон не выдувает. В салоне температура вот сейчас прогреется, будет где-то плюс 10. Температура держится, допустим, плюс там 2 градуса, да, а двигатель уже в это время где-то минус 10 градусов. Вот пришел, посмотрел. Машина не утепленная, всякие там одеяла, покрывала я не использую. Ну, как бы не вижу смысла, мало ли что-то коротнет при автозаводе. И все, и может случиться неприятность. Так, ладно, что, поедем заправим машину. Машина приблизительно где-то за сутки потребление бензина 100-150 рублей примерно за сутки. Но сегодня машина заводилась ночью через каждые там 2 часа. Это как бы не есть гуд. Потребление чуть-чуть выросло. Так что надо поехать заправиться. И еще минус какой: Starline E96 V2. Постоянно этот тамагочи через каждые там 3 часа на сигнализации мне показывает, что машина прям кто-то ее взламывает. Я поначалу бегал, у нас стоянка охраняемая. Думаю, ну кто там, что там. А потом до меня дошло. Я думал, птицы или там еще что-нибудь, снег какой-нибудь, кирпич улетел. Двигатель остывает и издает маленький треск. Где-то что-то там деформируется, я не знаю. Ну, то есть, сами знаете, да, машина остывает, где-то там катализатор, может быть, как-то там звук какой-то издал. И вот эта вот сигнализация, у нее большая чувствительность. И вот даже вот на самый какой-то треск, хоп, и срабатывает сигнашка. Вот. И приходится каждую ночь прыгать, подпрыгивать и смотреть. Так, вот что-то мне не нравится, что это за капли. Ну-ка сейчас давайте посмотрим. Что-то не есть гуд. Ну-ка сейчас глянем. Под движком ничего. Странно. Может быть не мое, а может быть и мое. Скорее всего, может быть, конденсат с глушителя подкапывает. Ну как-то вот непонятно. Такие дела в морозы. Так и живем на постоянном
каком-то непонятном состоянии. Где-то что-то капает, где-то что-то трещит, где-то что-то отламывается. Ладно, ребята, спасибо, что досмотрели это видео. Поехал я за бензином, заправлюсь и буду дальше думать, как вручную. Я еще сигнализацию не изучил, но надо как-то понять, как убирается чувствительность. Иначе этот тамагочи мне покоя еще несколько ночей не даст. Все, всем пока.